общем, свистит. О, ничего себе свистит. Короче, тут дырень просто. Жалюзи сейчас придется вот эти отрывать. Ну, тут, конечно, специалисты высокого уровня были. Тут, кстати, у них везде такая штука. Да. Створка 850. Соответственно, прижим здесь. Здесь никакого прижима нету. И, походу, еще и армировки нету. Ее выгибает. Соответственно, здесь тоже. Ну, здесь не слышно из-за этого, а так здесь тоже продувается. Хотя стоит шлегель. Шлегель не наш. Старинный. Кстати, работает нормально. Вон видно. Оторвали направляющую. Сняли штапик вместе с клеем. Сейчас мы тут просто сюда ее сдвинем, и все. И будет работать. Все плотненько. Щели нет больше никакой. Назад эту штуку приклеили. Подводим итог. Здесь устранили продувание. Все плотненько. Загерметизировали подоконником. Позагерметизировали. Все. Поставили снизу еще прижимчик.